У 2007 році створена громадська організація Вікторія Сім. Громадська організація займається підтримкою жінок, які перенесли захворювання на рак молочної залози. Послуги, які надає громадська організація, це психологічна підтримка жінок до і після мастектомії, фізична реабілітація після мастектомії і надання послуг по протезуванню. Громадська організація знаходиться по вулиці Леніна, 40. Ми приймаємо у понеділок жінок з 12 до 14 години, тому ласкаво запрошуємо. Якщо є проблеми психологічного характеру, якщо потрібно. Протезування, якщо потрібно знати ту інформацію, як розробити руку після операції, тобто цілий комплекс фізичних реабілітаційних прав, тому ми запрошуємо вас до нас і завжди будемо раді вам допомогти. Громадська організація в своїй роботі іще використовує і просвітницький компонент, займається інформаційною роботою. Бо, маючи певний досвід, ми переконалися в тому, що у цій роботі має бути система. І потрібно починати не з усунення наслідків хвороби, а потрібно починати із профілактики захворювань. Тому організація вже накопичений такий досвід проведення просвітниць. Роботи. Ми проводимо тренінги у навчальних закладах для дівчаток і для жінок, а також в трудових колективах, де працюють жінки. Просвітницький компонент і інформаційний це запорука от великого, що має бути це збереження здоров'я. Проблема рака молочної желізи. для всего мира. Ежегодно в мире регистрируется 1,6 миллиона новых случаев рака молочной железы. В Украине, к сожалению, тоже вопрос стоит очень много. Смертность от рака молочной железы занимает первое место, место среди случаев смерти от онкозаболеваний. Но на самом деле каждая женщина может для себя делать очень много в этом вопросе. Слово «рак» не должно вызывать панический ужас. Слово рак должно вызывать желание узнать как можно больше и узнать, что каждый человек может сделать для того, чтобы жить долго и счастливо. Относительно рака молочной железы, каждая женщина должна понимать, что ее здоровье является самым главным ее капиталом. И в первую очередь женщина должна беречь себя. Для этого не нужно делать каких-то сложных или затратных мероприятий. Для этого нужно просто бережно и ответственно относиться к себе. В первую очередь, поскольку, к сожалению, болезнь не выбирает теперь уже ни по возрасту, ни по материальному достатку, ни по каким другим причинам, с проблемой может встретиться каждая женщина. В первую очередь, в любом возрасте, начиная как можно раньше, женщина должна понимать, что ежегодный осмотр дает возможность как можно раньше узнать о проблемах со здоровье. То есть ежегодное посещение онкоосмотра – это залог того, что проблема будет выявлена как можно раньше. И как можно раньше узнав о проблеме, женщина э, имеет абсолютно э, хорошие шансы и надежду, и, и полагается на оптимизм в том, что лечение будет успешным. К сожалению, на стране очень мало говорят об успехах онкологии. И опять же это приводит к тому, что слово «рак» у людей вызывает панический страх, и желание закрыться от этой информации, это в корне неправильно. Нужно знать как можно больше. Лечение в стране доступно, профессиональная помощь доступна. И успешность лечения у нас не намного отличается от мировых показателей. Но для э, характеристики заболеваемости нашей страны, к сожалению, характерно э, количество запущенных случаев. Но это ответственность и это задача самих женщин в первую очередь. То есть, что каждая женщина должна знать для себя? Ежегодный осмотр у врача, ежегодный осмотр у врача гинеколога, который в обязательном порядке осматривает женщине молочные железы. Женщина узнает о том, что для нее норма, что для нее патология. Между осмотрами у врача женщина уделяет внимание себе и периодически проводит самообследование молочных желез. Как это сделать, вы узнаете информацию на сайте, есть подробная инструкция, есть, можно об этом поговорить с врачом, гинекологом или с врачом, который вам будет проводить осмотр. То есть ежегодный осмотр и между осмотрами обязательно внимание к себе, обязательно самообследование молочных желез. После 40 лет каждой женщине раз в год рекомендуется пройти маммографию. Это специальное рентгенологическое обследование молочных желез. Оно высокоточное, дает практически 100% результат исследования. И тоже женщина будет знать о состоянии своих молочных желез, что есть для нее норма, а что вызывает тревогу или какие-то вопросы, что нужно, безусловно, и обязательно обсудить с врачом. То есть на самом деле не страх, не паника, а бережная, внимательная отношение к себе. Если, к сожалению, кого-то коснется эта проблема. Вы должны знать о том, что в областном центре в Полтаве есть областной онкологический диспансер, в котором работают профессиональные специалисты с огромным опытом работы. Диспансер оснащен достаточно новым оборудованием, имеет все возможности и все ресурсы для успешного лечения. Это ваша задача как можно раньше, как можно Быстрее и адекватнее действовать в случае, если что-то действительно происходит с Вашим здоровьем. Ваше внимание к себе – залог успеха врачей. Как это звучит? Каждая из Вас должна представиться четко понимать, чем раньше Вы обращаетесь, тем больше шансов на успех лечения. Не будут затрачены зря усилия врачей, не будут затрачены зря Ваши материальные ресурсы. Чем раньше, тем больше шансов на счастливую, полноценную жизнь.